Друзі і подписчики канала, всем привет! Сьогодні приїхав на травичку, їхав на одне місце, там ще пшеничка не убрана. Заїхав на друге місце, теж ще пшеничка стоїть. Сейчас місць покажу. Така от місця. Я вже тут засько колись лазив. Така вот. А тут, де я стою горба все. Це вже болото пошло отак. Болото. Так, тут копаночка вся по під болотом зроблена. Така от місцина на сьогодні з зігзагами отак хожу по чуть-чуть. Таке вже розстояння воно от кукурузки, отак так зігзагами. Одні гільзи попадалися, проволка алюмінієва. Ну що, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Все що буде по ходу попадатися буду вам показувати. А мені вже з такої от ямочки. Дало таку от находочку. Зараз будемо дивитися, що вона за находочка така. Монеточка. 20 копійок, 1957 год. Да, еще на 58 Такая вот монетка. Еще и лопатой умудрился зацепить. Такая вот монетка. Земля тут твердющая. Как цемент. Копаешь лопатой на 5 сантиметров влазить, а дальше рубаешь ломом. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой ямочки. Все. Здесь... вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка такая. Цикава. Походу царский железный замочек. Такие вот. Замочек. Хорошо. шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем делать, что она за находочка такая. По ходу самовара. Штучка самовара. Да такая вот находочка провода рядышком прибор зума сходит. ну что шукаем дальше а мы с такой вот ямочки дало вот такую вот находочку сейчас будем биваться что у нас за находочка такая интересная ходу пугочка. Ще не протруй лучше покажу, що воно за пугочка така. От пугочку видало. Да, это я такие еще не нахожу С такими рисунками, точечками. Такая вот пугочка. текала, Еще и посеребренная была колись. Такая вот пугочка. Ну что, шукаем дальше мне с такой ямочки дала такую вот находочку. Походу на персток. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что он за находочка. Такая вот находочка. Что непонятно. Наверное, немецкая монета. Сейчас я и протру и получше покажу, что у нас монета такая. Такую вот монетку выдало. Два Рейхфенинга, походу. 1910 года. Такая вот монетка. Трохи зелени. Латунная монетка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямки. Да вот такую вот находочку. Походу монеточка. Сейчас брендуется, что она за монетка такая, малюсенькая. походу денежка. Да, денежка. Сейчас я на и протру и получше покажу, что он за монетка такая. Цикала. я думал, что денежка а это полушка. Такая вот полушка 1854 года. Такая вот монеточка Николая Первого. Да, она часто попадается. Такая малюсенькая монетка. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки. Да вот так вот находочка. Сейчас будем дивиться, что она это находочка такая текала. монетка. Да. Две копеечки 1946 года. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. У меня есть такой вот ямочки. Дало вот такую вот находочку. Да, сюда не выйти, что Надо это находочка такая. Куда серебришка? Да, серебришка. Только что и полностью. Такая вот печалька 20 копеечных. на и протру получше покажу, что там монетка такая. Вот печалечку выдала. 20 копеек полностью убыты. Такие вот кто-то клепал всю монетку. А с этой стороны вообще ничего не видно. Ну что, шукаем дальше. Мы не с такой вот ямочки начал копать, но так и показалось, все. такая вот находочка, пуговка. Да, масончик, Пугочка. Такая вот пугочка. чудесно. жалко ушко отломано. Сейчас я не протруй, получше покажу, что оно за пугочка такая. Кот пугочку выдала. Масончик, бо крылья опущены в орла. Такая вот находочка. Тут ни надписи, ничего не мая. И ушко поломано. Такая вот находочка первонаходочка такая вот замечательная серебряное колечко еще и камушек целый с таким вот камнем такая вот находка прово стоит если... все я его протру и получше покажу, что за находочка такая. Такие вот, друзья, замечательные колечко выдало, сила. Еще и с камнем. Средний камушек. Стекляшка. Такие от колечка. Даже не колечко, а перстенечек. Тут все цепочки еще трошки серебряные. Такая вот замечательная находочка. Это все пробы стоять. 84. Значит, 840. Ну что? дальше. Так, друзья, вот тут и все на горбику. Колечко серебряное вытянуло. Не, оно. Одно. Вот этих кущиках серебряный колечко. Точнее, перстенечек приподнял. Тут зигзагами мы походил, находок не было. А это все. Дошел да, до этого чтобы... места сигнальчик был четкий 94-95 начал копать вон у нас все и показалось монеточка 2 копеечки СПБшечка такая вот монетка вот а, год який